Работает наш центр, который был создан при городе с 2009 года, поэтому для нас как бы, особой новостью принимать людей, которые лишены каких-то определенных житейских благ, но ну, в общем-то не было никаких ну, экстраординарных, не было ничего. Мы как бы, были к этому тоже готовы. Это знакомая работа, потому что, работая с, с, с сектором бескультурности, мы понимаем необходимость тех людей, в чем они нуждаются. Просто, вот, конечно, сильно шурашило э, сам срез общества, который к нам сейчас приезжает. То есть те люди, которые имели достаток там, э, вполне обеспеченные они были, там и работы были, и дети приезжали. И мы видим, какие мне становятся здесь, глаза, как становятся люди на краю практически социального кризиса. Поэтому для нас это работа не нова. Единственное, что мы просто мобилизировали около себя находящихся с нами людей, которые нам помогали так, в принципе, в течение шести лет. Вот сейчас нашли еще новых партнеров. Нам протянула руку поддержки и областная администрация в данном, в данном в данной ситуации, поэтому наша работа в общем-то не поменялась ничего в ней статусно, просто добавилось немножечко больше хлопот. Мы сейчас начали координировать свои действия с, с другими организациями общественными, потому что разроченность появления в нашей, нашей области, в нашем регионе э, тех отдельных семей, э, одиноких, там мам, детей, ну, дети там, например, они с, с мамой приезжают, потребности их, в общем-то, скажем так, нуждались просто, наверное, в каком-то дисциплинарном поиске, потому что, ну, мы понимаем, что на сегодняшний день я знаю, что четко около 1700 человек у нас находится на сегодняшний день в Черниговской Щенилов, области переселенцев.